Так, так смотри, так то же самое, что, мы, что делаем мы сейчас. То есть мы сейчас вошли, вошли в такую системную деятельность, и за, ну вот с июня условно мы это начали, и мы достигли уже определенных результатов. То есть мы структурируем поле, мы вытягиваем там условный центр, мы понимаем, mm -hmm. что задача Украина, вот это вот разнообразная. Свободная Украина, Украина открытого кода. Называем ее да. так. Вводим вот это, кстати, Украина открытого кода. Вот надо, да, Украина Надо, надо кода, вводить да. этот терм. вот Она выживет в том случае, вот если она хочет быть частью да. свободного мира, вот если она будет вот, так вот с открытым кодом. Да? Да. И для этого нам нужен сильный русскоязычный центр, сильный украиноязычный центр, потому да. что на самом деле между ними да. нет противоречий. Нету никаких противоречий. Ния, ну, никакого протеставания нема. Вот я вчера специально в эфире разговаривал на украинском языке. Мне говорят, ты, как ты разговариваешь на украинском языке? Да я всегда разговаривал так на украинском языке. Нет в этом никакой проблемы. Это вопрос mm -hmm. выбора всегда ключевой для меня и для тебя. да? Mm -hmm. вот. И вот если мы э, просто дальше будем как бы вот над этим работать, я имею в виду вот, условно mm -hmm. там, наш, нашу группу, то ну, мы сможем структурировать это пространство. И это касается остальной группы, все. Поэтому я не вижу такой большой проблемы, как ты говоришь, вот в этом националистическом. Не, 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 в этом проблема. Проблема же в домини... Проблема не в том, что это Проблема в том, что не пытаются доминировать. Я же не против даже национализма. Так мы тоже пытаемся доминировать. Нет. Ну, почему? Потому что мы определяем смыслы и не говорим, что только наши смыслы правильные. Это да. Но мы хотели бы, чтобы а, а они говорят, что только наши смыслы правильны. В этом разница. Мы тут согласен. Они, они говорят, нет, ваши смыслы неправильны, только наши. Подчинитесь нашим. Мы ж так не говорим. Я вижу этот смысл. Я говорю, да, ребята, с вами совершенно согласен. Ваша аудитория 10-15 готов А то с ней говорить, готов обсуждать. нет. Ты должен только так, как мы. Чего ты я должен? Вот чего я вам должен? Это я как вы? Я успел так вам сильно задолжать?